Тепер поговоримо із Максимом Глущенком, екс-заступником генерального директора державного концерну Укроборонпром добрий вечір, пане Максиме. Пер... Добрий, вечір. добрий вечір. Перше запитання до вас. Скажіть, будь ласка, чи може Україна забезпечити себе от в цій ситуації, в якій вона опинилася зараз, тому що не мирний час, зараз, звісно. Військовою технікою, чи дійсно без допомоги країн НАТО, взагалі країн інших країн в світі, можливо, які не входять до НАТО. Ми не зможемо протриматися тепер в цій такій в такому тягучому конфлікті з Росією з окупантами. І, в принципі, надалі не зможемо створити дійсно боєздатну і конкурентну армію. Достатньо багато техніки досталось Україні по наслідству від Совєтського Союзу. То есть она хранится на складах Министерства обороны и хранится и на заводах, которые сейчас уже входят в концерт «Укроборонпром». И я считаю, что эту пожарную необходимость, которая действительно сейчас столкнулась с Украиной, можно решить путем восстановления этой техники. И можно это сделать достаточно быстро. То есть можно за месяц при грамотной кооперации поставлять около 100 единиц такой техники. Если, конечно же, говорить о современных, современных образцах техники, вооружения, то мы можем покрыть потребности нашей армии, наверное, процентов на 30-35. Поскольку тут нужно понимать, что на протяжении долгих лет независимости нашей страны Приоритетом всегда был экспорт, то есть наш оборонно-промышленный комплекс выживал за счет того, что мы продавали то, что пользовалось спросом за границей. И поэтому для того, чтобы сейчас обеспечить нашу армию новыми образцами, необходимо налаживать кооперацию, необходимо развивать производство, необходимо организовывать прозрачную понятную систему, при которой западные компании готовы были бы вкладывать сюда деньги, организовывать совместные производства, которые дали бы возможность и создать новые рабочие места, и, и производить новые образцы вооружения. Uh, Скажіть, будь ласка, наскільки Україна залежить від кооперації з Росією? В тому разі, якщо і надалі ситуація між Україною та Росією не покращиться і не буде ця крига, або краще сказати так, цей вогонь не погасник між нами спалахнув, то наскільки ми зможемо працювати ефективно і створювати техніку без допомоги, так скажімо, з російських підприємств або без співпраці з російськими підприємствами? По нікотим отраслям ми дійсно зависимо от російських комплектуючих. Ну вот, как раз в бронетанковой отрасли, в которой, я считаю, мы преуспели достаточно хорошо, мы создали свою школу по созданию бронетанковой техники, это БТР-3, БТР-4, Дозор, создали танк Оплот, который ничем не уступает российским аналогам Т-90, то есть вот в, этом, в этой отрасли мы обеспечили замкнутый цикл. То есть мы независимы от поставщиков из других стран и в частности от России. То, что касается авиации, то есть мы здесь, конечно же, есть ряд комплектующих, которые закупались традиционно в России. В частности, вспомню свой опыт работы на заводе Авиакон, где был директором. Мы давно готовили программу создания собственных лопастей для несущего винта, которые традиционно закупались в России, без которых, как вы понимаете, вертолеты не могут летать. То есть это была кооперация с одной из, с одной из западных компаний, которая позволяла здесь, на территории Украины, организовать, организовать производство и поставлять эти лопасти на вооружение в нашу армию и в дальнейшем, конечно же, успешно продавать на другим странам, поскольку экспорт является дополнительным источником ресурсов, которые так необходимы сейчас для модернизации производства, для обеспечения нашей армии. Ось президент Петро Порошенко, якщо я нічого не переплутав, звільняє від податків ті підприємства, які працюють на українську оборонку. По моєму, так це в його указі прописано. Скажіть, будь ласка. Чи от в звичайних людей е, пересічних, які в багато в чому бачать е, якісь таємниці і змови, може сказати, що ось тепер хтось буде наживатися на цій зброї? Війна отам от триватиме для виду, і на цьому зароблятимуться величезні гроші на, на е, е, виготовленні і продажі військової техніки, нібито для потреб української армії, насправді будуть робити, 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 робити і продавати десь наліво, як тут е, е, в, в цьому великому комплексі «Укроборонпром» можна простежити, щоб дійсно хтось не заробив, а це пішло на користь українській. армии Украины. украине К сожалению на протяжении долгих лет оборонно-промышленный комплекс обрастал болезнью болезнью коррупции то есть старые старые функционеры чиновники в погонах привыкли привыкли на этом зарабатывать то есть обогащаться лично и то есть все привыкли работать по старым накатанным схемам, и никто ничего не хочет в этом деле менять. Более того, то есть когда ты э, пытаешься внедрить какие-то новые подходы, э, обеспечить прозрачные схемы, которые бы увеличили поступление в бюджет, которые бы э, увеличили поступление на государственные заводы, для того, чтобы они нормально могли работать, создавать какую-то новую технику, ты сталкиваешься с большим саботажем. Э, я лично, когда был в оборонпроме, то есть я останавливал контракты, по которым комиссионные порой доходили до 50% от суммы контракта. В свою очередь меня обвиняли в том, что я саботирую процесс продажи вооружения, поступления валютной выручки. Но нужны ли нам такие контракты, где половина просто оседает В офшорах, в частних карманах і так далі. Тобто, проти мене це були заказні статті і так далі. Я сюз з цим всім вже столкнулся, Я розумію, яке большое противостояние і саботаж зараз испытывает нове руководство в концернах. Тут потрібно підходити системно к этому вопросу, нужны нові підходи. Дякую вам дуже. Одним словом, я зрозумів, що без допомоги в залі громадськості, а головно тих людей, які сьогодні можуть впливати на цей процес. Сам по собі «Укроборонпром» не очиститься ні від хабарників, ні від корупціонерів. Фактично надто великі суми, напевно, там фігурують, щоб від них отак от взяти і відмовитися. Безусловно, це мільйони доларів. Безусловно, нужна огласка. Безусловно, внимание Но Поки не зробити конкретні шаги, тобто очистить нашу. от посреднических схем, как на внутреннем рынке, так и на внешнем рынке, где, собственно, и оседает вся основная прибыль. И то есть, фактически мы столкнулись с тем, что наша отрасль стала дотационной. Это нонсенс, поскольку везде во всем мире это хороший бизнес, который приносит большие, большие деньги, и заводы имеют возможность развиваться и создавать, создавать, создавать новые образцы техники. Дякую вам дуже, пане Максиме. З нами був Максим Глущенко, екс заступник генерального директора державного концерну Укроборонпром. Ну, отже, є ще одна тема, яку варто моніторити, за якою варто стежити, щоб дійсно не хтось наживався на цій продажі зброї. А щоб українська армія ставала конкурентнішою в тій ситуації, яка сьогодні є. Дякую вам дуже, що прийшли. і Будемо чекати вас і раді бачити ще в наших ефірах на Еспрес Тіві.